На 5 объектах побывал премьер-министр в ходе рабочей поездки. На 2 из них работы ведутся за счет средств республиканского бюджета. Ткорчалский детский сад «Амара» должны были сдать в эксплуатацию еще в 2015 году в рамках комплексного плана социально-экономического развития Абхазии. Финансовых средств на завершение работы не хватило. Заказчиком строительства был УКС, работы проводил Абхазстрой. Общая сумма – 74 миллиона рублей. Во время одной из своих поездок в Ткорчал Беслан Барцыц распорядился подсчитать средства, необходимые для полного завершения всех работ, чтобы до конца года сдать объект. Таким образом, порядка 10 миллионов рублей было выделено на завершающие строительные работы и на оснащение дошкольного учреждения. В эту сумму также входят и расходы на установку системы отопления, вентиляции и кондиционирования. Строители заверяют, что уже первые новогодние утренники 75 детей проведут в новом и комфортном помещении. В этом году общестроительные работы до конца текущего месяца, все общестроительные работы будут закончены. Параллельно начнется сборка мебели. К концу года садик должен быть сдать в эксплуатацию. Еще один объект, строительство которого идет за счет республиканского бюджета – Ткорчалский рынок. 7 миллионов рублей будет вложено в проект по возведению новых торговых рядов. При благоприятной погоде новый рынок начнет работать в конце первого квартала 2018 года. Также будет благоустроена и прилегающая территория. Ситуация с Ткорчальским рынком, можно сказать, что была критическая, поскольку даже вопросы безопасности были актуальны, конструкции были устаревшими, ветхими, однако торговля на территории рынка велась, люди вынуждены были идти на этот рынок. Аида Сергеевна неоднократно обращалась за помощью и поддержкой. Вот прошлый наш приезд мы определили, что крайне необходимо приступить к демонтажу старого рынка и возведению нового. Проект был соответствующий подготовлен, все сметные расчеты были определены, и на данном этапе началось финансирование проекта по возведению новых торговых рядов. Более 1000 квадратных метров будет под кровлей, это сотни торговых точек. Это все делается для удобства жителей близлежащих сел, которые выносят свою сельхозпродукцию на Ткорчальский рынок. Беслан Барцыц осмотрел отремонтированную водокачку. На объекте заменена кровля. Проведены строительно-монтажные работы в 4 резервуарах, вмещающих по 500 и 1000 кубометров воды. Отремонтирован фильтровальный отсек, хлораторное помещение и лаборатория. Более 16 миллионов рублей было выделено на ремонт водозаборного сооружения в рамках инвестпрограммы 2015-2017. Правда, во время ремонта вскрылись и другие проблемы, не включенные в инвестпрограмму, такие как оснащение лаборатории, а также отсутствие обслуживающего персонала. Премьер обещал помощь в решении всех вопросов. Следующий объект – Ткорчалская центральная больница, восстанавливаемая в рамках инвестпрограммы 2017-2019. Стоимость проводимых работ – более 42 миллионов рублей. Начало полноценного функционирования больницы – 3-й квартал 2019 года. Работы проводятся госпредприятием Ткорчалстрой, и, что немаловажно, все работники – местные жители. Реализация этого проекта началась в текущем году. Лимиты, которые определены на текущий год, как говорят руководители, будут освоены своевременно и в срок. Работы идут хорошими темпами. Сдача объекта планируется в 2019 году, но учитывая многие моменты, можно сказать о том, что мы можем подвинуть сроки сдачи, поскольку общестроительные работы могут быть завершены досрочно. Помимо этого, второй этап – это оснащение больницы. На данном этапе можно будет уже ставить вопрос о поставках этого оборудования на следующий год. И мы сделаем все необходимое для того, чтобы не в 3-м квартале 2019 года, а гораздо раньше объект был сдан. Не только горожане, но и жители всего района с нетерпением ждут появления в Ткорчале новой современной больницы. Мы надеемся, что наша больница будет самой усовершенствованной. С кадрами у нас проблем нет. Конечно, узкие специалисты нам нужны, но по мере работы уже, если недостатки кадров будет, то к нам уже молодые специалисты обращаются, поэтому мы это имеем в виду. 4 километра дороги до села Бедия уже заасфальтированы в рамках инвестпрограммы 2017-2019. Также установлены 5 подпорных железобетонных стен. Общая протяженность всей дороги 11,5 километров. Сметная стоимость работ 60 миллионов рублей. На одном из участков пришлось изменить русло реки, так как река протекала слишком близко и размывала дорогу. На данном участке пришлось перекинуть русло реки, так как река подмывала дорогу. Дорога буквально вот здесь вот проходила. Глубина до реки составляла от дороги 10-12 метров. И мы решили перекинуть
и расширить дорогу. И вот здесь у нас вот такая вот картина получилась, благоприятная. Сейчас ее обустроим, все. Значит, подпорная стенка уже готова, длиной 44 метра. Вот. Я думаю, что этот участок дороги мы спасли и очень даже успешно. В ходе рабочей поездки Беслан Барцец передал 3 мусороуборочные машины, приобретенные за счет средств инвестпрограммы городу Тхорчал. До этого в городе была всего одна машина, которую даже назвать спецтехникой было трудно. У нас всего была одна единица техники, которая обслуживала. Очень было тяжело, техника устаревшая. И нам систематически приходилось проводить ремонтные работы. А ремонтные работы, связанные с финансами, очень тяжело было. Более 100 контейнеров будут обслуживать новые спецмашины. И, несомненно, город станет чище и краше. Уже более 10 лет парк спецхозяйства у нас не обновлялся. Тем не менее, мы поддерживали порядок в городе. Теперь с получением 3 машин, я думаю, что у нас будет еще лучше в плане чистоты. И я хочу поблагодарить за такой предновогодний подарок тхорчалцам. Конечно же, чтобы Тхорчал приобрел былую славу и красоту, необходимо приложить еще много усилий и средств. Но вот так, шаг за шагом, восстанавливая детские сады, больницы и дороги, можно не сомневаться, что этот день обязательно настанет. Ирина Аршба, Астамур Гошба, Абхазское телевидение.